Ну вот, работу закончили. И это все, что осталось. Вот, кстати, музыка в тему звучит. Так что как-то так. Остался вот раз, чуть-чуть, и два. И домой. А это, дамы и господа, то, что от камина осталось. Он тупил фотографию этого камина, вы видели? Вот этот весь мусор еще прям за белыми мешками, еще зеленых их почти не видно. Вот это все с него.